Нам для сказки нужно сделать ведро. Будем делать ведро.